Здравствуйте, дорогие друзья! Всем привет из Бельгии! Всем огромный привет! Вот 5 дней меня уже не было на YouTube. В общем, блогер пропал, блогер потерял голос. В общем, и хочу сегодня сделать, наконец-то у меня появились хоть какие-то зачатки голоса. И решила сделать полезное видео, особенно для женщин и для мужчин тоже, которые находятся за границей и когда выбор медикаментов ограниченный. Я, конечно, слышала, у нас даже тут в Бельгии приезжают, и вот одного мужчину даже излечили от рассеянного склероза, хотя на родине не могли излечить. В общем, я пока не сталкивалась вот с какими-то преимуществами местной медицины, поэтому приходится довольствоваться иногда народными средствами. И вот неожиданно открыла для себя. Извините, так говорю, что даже себя плохо слышу. Ну, в общем, приболела так приболела. В общем, сегодня это еще у меня полегче день такой. Вот, а так уже болею 5-й день. И вот только сегодня появился такой голос. И вот даже наша собака Бенджи подходила и 3 раза смотрела, живая или не жива. И, в общем, сны уже такие стали сниться, нехорошие. Вот, но сегодня вот более или менее ожила. Значит, что мне помогло? Вот, и у меня не оказалось, тут, как кто знает, за границей всегда в основном выписывают парацетамол и ибупрофен от всех болячек. Вот, там есть, конечно, какие-то антибиотики, но надо идти к доктору. Вот, и я, в общем, решила обойтись, как всегда, народными средствами. И, в общем, открыла для себя, значит, такой естественный антибиотик куркума, которая является одной, вот у меня здесь в таком, значит, в такой баночке, как специя. Но мы так редко пользуемся, но я вот решила использовать. Значит, используется для решения проблем со здоровьем, таких как проблемы с дыханием. Вот у меня на данный момент сильный бронхит. Вот я вам маленько прокашляюсь, но если бы вы слышали, как я вчера кашляла, то это вообще ужас. Думала, не выживу. Вот, и как сделать этот естественный антибиотик, значит, с куркумой. Естественный антибиотик с куркумой. Значит, берем мед. Вот у нас тут маленько осталось. У меня уже приготовленный этот составчик. Значит, всего 2 компонента берем. Куркуму. Значит, берем столовую ложку куркумы. Так, и 100 грамм меда. 100 грамм меда. Но я сделала себе поменьше, вот так вот, в чашечке. Значит, обязательно в стеклянной или керамической посуде. Я вот сделала в маленькой такой кружечке. Вот, и вчера я начала употреблять, и вот сегодня у меня уже лучшее состояние. В общем, все это смешиваем вот до такой консистенции. Вот такое получается месиво, да. Ну, кстати, на вкус не так уж неприятное. В общем, вполне можно. Вот, я уже полбаночки. И, в общем, как принимать? Это в том случае, если у вас нет аллергии на мед или куркуму. И вот лучше взять, конечно, органический мед. Вот, но я взяла какой был бельгийский мед. Вот, конечно, чем натуральнее мед, тем лучше. Мед, он сам по себе помогает. Ну, в общем, принимать, значит, надо поместить в стеклянную банку и хранить. И я вот храню даже не в холодильнике. Вот, значит, все это перемешать. Значит, если у вас грипп или вот простуда такая сильная, или бронхит, по полложечки принимаем, по половиночке. Так, этого естественного антибиотика. Значит, и принимаем это каждый час. Каждый час. А на следующий день уже немножечко сокращаем, принимаем, значит, 1 раз в 2 часа. То есть уже реже. И на следующий день еще меньше. Но я как бы принимаю 2-й день. Так как у меня просто закончились антибиотики. И вот я решила воспользоваться. Вот, перед тем, как проглотить эту смесь, немножко так во рту ее подержать и подождать, пока расплавится эта масса. Вот, также можно добавлять в чай
или что вы там пьете, кофе, в общем, какое-то питье свое. Ну, я пока не добавляла, так, в общем, ложечку эту беру и, как говорится, ем. Вот, также я использую ингаляции. Для ингаляции вот берем такую кастрюльку, значит, с водичкой набираем воды, значит, берем картошку, вот, можете использовать очистки, можете использовать, в общем, взять, порезать ножом, вот, и, в общем, значит, покрошить сюда, вот, воды так немножко на донышко. Вот, значит, и эту картошку варить, варить, варить. Затем, значит, когда уже сварилась, сыпем туда соду. Ну так, в общем, я сыплю на глазок. Ну, как говорится, чем больше, тем лучше. Вот, и также добавляю туда масло оливковое, тоже немножко так. Вот, потом эту воду сливаете, вот, которую здесь уже сварилась картошка. Значит, берете полотенце. Так, и самый главный компонент, значит, сода, оливковое масло берем. Так, и самое главное, берем бальзам. Вот такой бальзам, он у меня старенький, но на него срока годности нет. Вьетнамский этот бальзам звездочка, тоже берем маленечко, зубочисткой сюда бросаем. В общем, и вот получается такая ингаляция. Значит, когда все это варится, значит, это мы все эти компоненты, кроме картошки, добавляем уже после того, как картошка сварилась. Значит, сливаем воду, значит, и сыпем вот эти компоненты. Сода, масло. И, короче, про бальзам не забудьте. Или можно викс вместо бальзама. Но вот бальзам как-то более эффективнее. Так, значит, получается, для ингаляции у нас идет 1, 2, 3, 4 компонента. Значит, сливаем эту воду, и, значит, у нас получается такой пар сухой. Значит, накрываем вот так полотенцем, и вот так вот дышим, но только осторожнее, чтобы не обжечь лицо или слизистую. Значит, надо так постепенно голову опускать, то есть как бы очень осторожно, чтобы не обжечься. Очень тоже эффективная ингаляция. И лучше делать, чем чаще, тем лучше. Я человек ленивый, поэтому я делаю раза 2-3 в день. Но тоже очень хорошо помогает, очень хорошо прочищает. Просто вчера у меня вообще не было ни голоса, ничего. В общем, такой страшный кашель был, и заснуть не могла. Так, и следующее средство от насморка. Тоже тут особо таких выборов нету, этих каплей. Но вот бальзам, этот бальзам звездочка очень хорошо помогает. В общем, значит, я покажу, какую часть мазать. Не внутри ни в коем случае, а вот здесь вот эту точку под носом. И вот здесь немножечко по ноздрям. Вот так вот мажем. Так, и вот можно еще вот эту точку намазать, межбровье. Вот, и немножко помассировать. Значит, здесь массируем, значит, круговыми движениями по часовой стрелке. Тоже в том случае, если у вас нет аллергии на эту звездочку. Я имею в виду бальзам, вьетнамский бальзам, все его знают. У меня уже не знаю, сколько ему лет. Где-то нашла еще из России. Вот так как сейчас у меня нет возможности часто ездить в Россию, то я вот здесь для лечения пользуюсь, значит, природными, натуральными средствами. Вот, потому что выхода нет, но я думаю, это и правильно. Так, еще вот тоже делаем такой массаж. Вот здесь вот берем ноздри и вот так вот тоже делаем, чтобы прочистить пазухи носа. Тоже круговыми движениями по часовой стрелке. Немножечко нажимаем. И вот нос у меня вчера вообще не дышал, а сегодня вот нос дышит. Но еще остались вот здесь вот остаточные явления бронхита. Но буду еще работать над этим. Вот, пожалуйста, не надо никаких таблеток. Вот, потому что таблетки очень тоже действуют на печень и на все остальное. А народные средства, как говорится, рулят. Но тоже не всем подходит, если у вас уже
запущенная стадия, конечно, надо идти к доктору. Я вот не пошла. Вот у нас тут надо идти к домашнему доктору, но не пошла только потому, что не было сил. Вот, а все-таки вызывать доктора из-за простуды как-то не камильфо, в общем. Я человек достаточно скромный, но Курт меня посылал к доктору, но я так и не выбралась. На этом заканчиваю сегодняшнее видео. Ставьте лайки, дизлайки, не забывайте подписываться на мой канал. Теряю подписчиков, 5-й день не могу снять никакое видео, нету просто сил. Вот, берегите себя, берегите свое здоровье, это самое главное. Подписывайтесь на мой канал «Замуж за иностранца», улучшить, конечно же, улучшить свою жизнь, записки иммигранта. Вот, и еще хочу немножко похвалить своего мужа Курта. Первый день, как в моих историях, я там пишу много историй про женщин, когда они не могли поднять головку от кровати, такая слабость или там что-то. Вот у меня как раз первый день моей болезни было такое. В общем, я не могла оторвать эту голову от подушки. И, в общем, он принес мне завтрак. Ну, конечно же, легкий, потому что я там ничего такого первый день не могла есть. И вот 3 клубнички. В общем, было приятно. Ну, я имею в виду в постель. Вот. Всем желаю таких заботливых мужей. Вот. Надеюсь, что у всех все будет хорошо. Всем хорошего вечера. Пока-пока. Берегите себя и своих близких.